Сергей Кашугетович, как на фронте дела? Можете нам сказать? Ну, вы, по-моему, каждый день освещаете достаточно подробно и детально всю обстановку на фронте. Мы продолжаем выбивать технику, выбивать личный состав, всех тех, кто продолжает уже который месяц контрнаступления. Мы пережили или прошли уже, вы помните, весенняя, летняя кампания, сейчас пришла осенняя кампания. Ну, собственно, она сейчас идет. Войска занимаются тем, что держат активную оборону на нужных и необходимых направлениях. Где-то она сложнее, где-то она проще, но могу сказать, что ребята действуют уверенно, командиры действуют уверенно и надежно оборонять то, что на сегодняшний день нам необходимо оборонять, там, где, естественно, это те направления, на которых пытаются осуществить прорыв украинские вооруженные силы. Но главная задача – это выбивать технику. Победим?